Для украинской общины в Армении проект был, то есть имел свою определенную ценность, свой, определенный смысл. Во-первых, ну, начнем с того, что какова структура самой общины украинской в Армении. Это в основном те женщины, которые вышли замуж и переселились в Армению. Да? То есть община в нашем случае состоит из второго и третьего поколения, то есть детей, которые в себе несут, как и я, две культуры, армянскую и украинскую. И в определенном смысле вот эти вторые и третьи поколения, они ассимилируются с титульным народом, который проживает в Армении, то есть с армянским народом. Если в городах, крупных городах Армении нам удается поддерживать украинскую самобытность, удается их вовлекать во все те мероприятия, которые проводятся, это отмечание украинских праздников, это концерты, это участие в каких-то иных программах, то в регионах это не удается, ну, как минимум, чисто из-за отсутствия определенного финансирования. Да? И проект данный дал нам эту возможность, во-первых, расширить наш кругозор о том, какие еще живут в Армении украинцы, которых мы не знаем, вовлечь их во, во все эти процессы, пос, по, помочь им поднять вот эту вот украинскую самобытность, и помимо прочего сделать так, чтобы местное население знала о том, что среди них, то есть они, конечно же, знают, но у них не было возможности приобщаться, быть приобщенными к украинской культуре. Проект дал эту возможность, я считаю, в этом плане его полностью успешным, И, знаете, произошло в определенном смысле обогащение, да? я, то есть я, к сожалению, не не присутствовал на концерте, о котором госпожа Аванасен рассказала, но я видел те эмоции, которые были у людей, которые видели украинские танцы, украинские песни в исполнении армянских детей. Эти эмоции это уже говорит о том, что результат этого проекта положительный.